Всем привет! Вы на канале iModelist, и с вами я, Виталий Новиков. Еще одна новинка от фирмы Звезда на канале. В этот раз советский истребитель Як-9Т в 48 масштабе. Рекомендованная цена набора 1490 рублей. И сейчас, и только сейчас, при покупке данной модели в нашем интернет-магазине iModelist, вы получите подарки. Набор смоляных колес фирмы ЭВМ. Набор окрасочных масок фирмы SX Art. Скидку 30% на дополнение к модели. И купон на скидку 15% на следующий заказ. Количество деталей в наборе 229. Длина модели 18 см. В коробке находятся литники с деталями, декаль, схема окраски и нанесения декалей и инструкция для сборки. Начну с того, что это вторая модификация Як-9 у фирмы Звезда. В 2022 году вышла модель Як-9Д, теперь вот Т. В данную модификацию самолета была установлена пушка НС-37. В связи с большой длиной орудия кабину пилота сдвинули назад и провели усиление конструкции и агрегатов. Первый литник перед вами, фюзеляж самолета. Есть прекрасная клепка. Есть чумовая волнообразная форма задней части фюзеляжа. Левая часть фюзеляжа выполнена в укороченном виде, так как можно показать на модели двигателя, который есть в наборе. Каркас жесткости. Винт трехлопастной, сделан одной деталью, за исключением, естественно, кока. Две приборные панели кабины пилота, одна с циферблатами приборов, вторая лысая. К примеру, под 3D декаль, очень удобно. Литник номер 2. Крыло, колеса, пушка, пулемет. Нижняя плоскость крыла выполнена одной деталью. Расшивка имеется, и она очень достойная. Левая и правая верхние плоскости крыла. В наборе имеются еще одни под разные варианты окраски. На колесе имеется протектор. Колесо располовиненное. Диск отлит отдельной деталью. Вот заднее колесо выполнено в одну деталь и вместе с диском. Пушка в наборе идет целиком, не только ствол. Так же, как, собственно, и пулемет. Следующий литник. Снова с крылом, приборной панелью, щитки стоек шасси, стойки шасси. Как я уже и говорил, еще один вариант верхней плоскости крыла. Клепочка имеется. Движимые части выполнены отдельными деталями. Законцовки крыла также отлиты отдельно. Еще один вариант приборной панели, но они в данной модификации не используются. Интерьер кабины пилота.
Стойки шасси. Их можно заменить на модные латунные. Покажу в конце ролика. Два варианта щитков стоек шасси. Для выпущенных или нет. Чтобы показать двигатель, с одной стороны можно не устанавливать капот. Есть детализация ниш стоек шасси? Да тут все есть походу. Данный литник содержит стабилизатор, руль направления, фигуру пилота, воздухозаборник, детали интерьера. Нижняя часть фигуры пилота. Оставшиеся конечности, голова, торс будут представлены на следующем литнике. Кок винта. Спинка кресла пилота. Вот ремни нужно прикупить отдельно. Педали, конечно. Решетка воздухозаборника. Стабилизатор. Руль высоты сделан отдельно, как и руль направления. Данный воздухозаборник не используется в этой модификации. Выхлопы. Выхлопы не рассверлены. Вот это проблема. С этим бороться можно, но сложно. Но снова, но. Есть смоляные, дальше покажу. Сидушка кресла. Следующий литник. Здесь почти все принадлежит двигателю. Их даже два здесь. Вот этот используется здесь, а этот нет. Ноги эти не нужны. Вот две руки из трех необходимы. Из двух голов можно выбрать одну. Литник с прозрачными деталями. Фонарь состоит из трех частей. Здесь 4, одна часть не нужна. Спинка кресла. Декаль классная, большой лист на 4 варианта окраски. Опознавательные знаки. Много технички и приборная панель. Инструкция черно-белая, в виде книжечки сделана. Два варианта сборки с открытым двигателем и закрытыми капотами. Подставка под модель в комплект не идет. На второй странице содержимое набора. А дальше сборка. Деталей много, значит много и шагов сборки. Они, шаги, подробные, печать отличная, видно все и понятно все. На последней странице схема нанесения декалей с технической информацией. Схема окраски модели и нанесения декалей цветная. 4 варианта окраски присутствуют. Первый из них – весна-лето 1944 года. Второй – сентябрь 1944 года. Третий – август 1944 года. И четвертый – весна 1945 года. По комплектации набора все. Теперь расскажу о подарках, а потом и о дополнениях.
Комплект смоляных колес для грунтовых аэродромов фирмы ЭВМ. В наборе 4 колеса, 2 на основные стойки шасси, 2 на выбор на заднюю. Колесо имеет надписи на бортах. Диск отлит вместе с колесом. Отличный протектор, не такой глубоко вызывающий, как на базовых. Колесо имеет имитацию нагрузки. Заднее колесо также отлито вместе с диском. Второй подарок – это набор окрасочных масок на фонарь самолета фирмы SX Art. Отдельно приобрести можно комплект смоляных колес для бетонных покрытий аэродромов. Фирма ЭВМ. Стоимость со 30% скидкой на предзаказ 256 рублей. Комплектация такая же, как и в подарочном, отличается протектором и наличием окрасочных масок на диске колес. Смоляные выхлопные патрубки также фирмы ЭВМ. Стоимость 218 рублей. Две пластины по 6 выхлопов 3 разных форм. Ну, как и должно быть, собственно. Главное здесь, что они рассверлены. Ну и, конечно же, стенки тоньше однозначно будут. Металлический ствол пушки НС-37 фирмы ЭВМ. Цена 245 рублей. В наборе имеются также печатные детали. Латунные стойки фирмы Эскадра. Цена 314 рублей. В наборе две основные стойки шасси, и задняя. Набор фототравления фирмы Микродизайн. Цена 401 рубль. Данный набор также подходит и на модификацию самолета D. В наборе 3 пластины. Первая из них цветная, на интерьер кабины пилотов. Приборная панель, детали интерьера и привязные ремни. Все уже крашеное, как я уже и сказал. Вторая пластина не окрашенная, что логично. Здесь детали на экстерьер машины. И на третьей пластине расположились решетки. Инструкция по использованию фототравления присутствует в комплекте. Существует и еще один набор фототравлений от Микродизайна. Набор уже к пути к нам, поэтому показываю рендер. Цена 183 рубля. Здесь детали посадочных щитков. Есть у нас и печатная фигура пилота в зимней форме. Цена 200 рублей. Еще одна фигура советского пилота. И еще есть четвероногий друг. Стоимость 340 рублей. Набор красок фирмы Pacific 88. Цена 560 рублей. В наборе 7 флаконов краски по 10 мл. Первый цвет черный, второй серый,
баклажан, серый, но другой серый, 5-й серо-голубой, предпоследний голубой и заключительный черно-зеленый. Также на пути к нам 3D-декали фирмы Quinta Studio ценой 490 рублей. И в завершение набор из 3 красок фирмы Dreamscale, стоимость 413 рублей. В наборе 3 флакона по 18 мл. Это AMT-11 серо-голубой, AMT-12 темно-серый и AMT-7 Avia SSSR. А вот теперь на этом все. Приобрести набор, получить к нему подарки, прикупить дополнения, получить на них 30% скидку вы можете на нашем сайте it-modelist.ru. А я с вами ненадолго попрощаюсь. До скорой встречи. Ваш Я Моделист и я, Виталий Новиков.